И закройте глаза, сделайте глубокий вдох и полный выдох. Прям сконцентрируйтесь, осознайте свое дыхание. Почувствуйте, как вы вдыхаете через промежность, поднимается живот, поднимается грудная клетка, поднимаются ключицы. И с выдохом опускаются ключицы, опускаются грудная клетка, живот. И вы выдыхаете в промежность. Все ваше тело наполняется кислородом. И с каждым выдохом выходит все, что не служит, все, что вам не нужно прямо сейчас. Лежа лучше не лежать, вы можете уснуть, но лучше сидя. Это не означает, что ваше тело полностью должно быть расслаблено. Вы внутренне расслаблены, вы можете быть в легком тонусе, но при этом внутренне ваши мозговые волны замедляются. И всем мыслям, всем тревогам, которые сейчас у вас есть, просто скажите, что вы подумаете о них чуть позже. И сейчас почувствуйте, как расслабляется ваше тело, расслабляется макушка, расслабляется лицо полностью, лоб, веки, скулы, губы, челюсть немного приоткрыта. Расслаблена шея со всех сторон, расслаблены плечи, расслаблены руки, каждый пальчик на руке. И с каждым вдохом и выдохом вы все глубже и глубже расслабляетесь. И расслаблена грудная клетка, расслаблен живот. Расслаблены лопатки, область между лопаток, поясница, ягодицы, бедра, колени, икры, стопы, каждый пальчик на ноге. И с каждым вдохом и выдохом вы расслабляетесь все глубже и глубже. И сейчас почувствуйте стук своего сердца, соединитесь со своим сердцем. И уведите ваше внимание в самый центр Земли. И представьте, как из самого центра Земли к вашим стопам поднимается яркая, легкая, игривая энергия. Поднимается через все слои Земли, через фундамент здания, в котором вы находитесь, и доходит до ваших стоп. И почувствуйте, вообразите или просто знаете о том, что эта энергия начинает подниматься по вашим ногам, начинает подниматься вдоль позвоночника. И каждая чакра, тот вихрь, который в ней есть, балансируется, гармонизируется, проходя вдоль позвоночника. И поднимается все выше и выше до вашей макушки. И над макушкой представьте прекрасный шар света. Это шар сознания. И представьте, как вы входите в этот шар сознания. Ваше тело тут в безопасности. А вы в вашем шаре сознания начинаете подниматься все выше и выше, выше облаков, во Вселенную. Во Вселенную вы видите планеты, кометы, звезды, Млечный Путь. Рассмотрите всю эту красоту. И поднимайтесь еще выше. Представьте, что у Вселенной есть предел, у всего материального есть предел. И вы выходите за пределы Вселенной и проходите белый свет, более тусклый свет, затем опять белый свет, золотистый свет. И ваш шар достигает желеобразной субстанции, которая переливается всеми цветами радуги. Ваш шар протискивается сквозь эту субстанцию все выше и выше. И еще выше. И представьте, как розовый цвет, это закон сострадания, подталкивает вас еще выше, еще глубже. И вы достигаете жемчужно-белого света. И ваш шар растворяется в этом жемчужно-белом свете, и вы растворяетесь в нем, и почувствуйте единство. Этот жемчужно-белый свет сверкает, как снег. Вы не видели ничего белее этого света. Это энергия совершенной любви, из которой создан каждый
из нас, каждая частичка. И почувствуйте это единство со всем, что есть. И сейчас представьте перед собой огромный-огромный шар. Он может быть серебряного цвета. И там все события вашей жизни. И представьте, что в этот шар вы погружаете все свои желания. Вы можете их проговорить, провизуализировать. Вы можете просто представить, как весь этот список, который вы написали, просто начинает жить в вашем серебряном шаре. И сейчас несколько секунд я вам дам для того, чтобы вы свизуализировали вашу жизнь, ваши эмоции, вашу радость. И сейчас представьте, как вы в виде гигантской руки протягиваетесь к этому шару и начинаете перемешивать прошлое, настоящее, будущее, как раз-таки создавая все то, что наилучшим, наивысшим образом для вас проявится. И скажите фразу: «У меня это есть прямо сейчас». Я позволяю этому быть прямо сейчас, в моей реальности, наилучшим и наивысшим образом. И поблагодарите уже за то, что уже у вас это есть. Почувствуйте, какой вы, когда это уже у вас есть. Посмотрите и почувствуйте, как реагируют ваши родные, близкие, окружающие вас люди на то, что это уже у вас есть. Если все хорошо, если они счастливы, значит, у вас нет блоков по поводу зависимости от окружения, от мнения других людей. И все, что мешает проявлению этому, то, что вы хотите проявить в своей жизни, представьте, как будто это просто наполняется жемчужным белым светом, исцеляется во всех направлениях вашей жизни. Все блоки растворяются. И почувствуйте ваше ощущение, когда ваша жизнь выстраивается так, как вам хочется, что вы получаете, что вы достойны всего того, что вы хотите проявить в вашей жизни, тем, кем вы хотите быть, и тем, кем вы на самом деле являетесь, что для вас это безопасно проявить. И сейчас доверьтесь этому шару, дайте ему создать все то, что вы хотите проявить. И давайте я вам сделаю загрузку, что вы знаете, как доверять, что для вас безопасно доверять. И при этом, что вы знаете, как это совершать наилучшие действия к проявлению ваших желаний.
Если вы согласны, просто скажите «да» внутренне, вслух или про себя. И что для вас безопасно иметь все то, что вы желаете. Что вы позволяете проявиться всему, что вы желаете. И сделайте глубокий вдох, полный выдох. И сейчас почувствуйте свое тело, почувствуйте свое сердце, почувствуйте себя здесь и сейчас. И вы можете открыть глаза.